Елена стояла у окна и смотрела на пустую улицу. Дождь барабанил по стеклу, размывая контуры редких прохожих. Она держала в руках чашку остывшего чая и пыталась вспомнить, когда в последний раз видела сына. Прошло 8 месяцев. Или 9. Она точно не помнила. После его последнего визита время словно растворилось в однообразии дней. Квартира казалась слишком большой для одного человека. 3 комнаты, высокие потолки, паркет, который она каждую неделю натирала до блеска. Все было на своих местах, все идеально чисто. Но пустота от этого не исчезала. Елена поставила чашку на подоконник и потерла виски. Голова снова болела. Последние месяцы головные боли стали постоянными спутниками, но она не обращалась к врачам. Зачем? В ее возрасте что-то всегда болит. Она вернулась к креслу у торшера и взяла в руки книгу, которую пыталась читать уже неделю. Буквы расплывались перед глазами, смысл не доходил до сознания. Елена закрыла книгу и положила ее на столик. На столике стояла фотография. Андрей, лет 12, в школьной форме. Серьезное лицо, прямая спина, руки по швам. Она сама сделала этот снимок перед линейкой. Он тогда не улыбался, стоял как солдатик. Она гордилась им, Елена провела пальцем по рамке. Когда все пошло не так? Когда между ними выросла эта стена? Она всегда знала, как правильно. Всегда понимала, что нужно делать. После смерти мужа, когда Андрею было всего 5 лет, она одна подняла его на ноги. Работала на 2 работах, следила, чтобы он учился на отлично, чтобы был опрятным, воспитанным, чтобы из него вырос настоящий человек. Слабости она не допускала. Ни в себе, ни в нем. Слезы, жалобы, капризы — все это было под запретом. Жизнь не щадит слабых, она повторяла ему это постоянно. Нужно быть сильным, нужно уметь держать удар. И он вырос сильным. Закончил институт с красным дипломом, нашел хорошую работу, женился. Все, как она и планировала. Все правильно. Но почему же теперь он не приезжает? Елена встала и прошла на кухню. Холодильник был почти пустым. Пачка творога, немного овощей, хлеб. Она не любила ходить в магазин, там всегда было слишком много людей, слишком шумно. Заказывала продукты с доставкой раз в неделю, брала самое необходимое. Готовить для одного человека не хотелось. Раньше она всегда накрывала полноценный обед, суп, второе — салат. Андрей должен был питаться правильно. Теперь же она могла обойтись бутербродом или разогреть что-то готовое. Она достала творог и села за стол. Ела медленно, без аппетита, просто потому, что нужно было поесть. Телефон зазвонил. Елена вздрогнула и быстро прошла в комнату. Может, это Андрей? Но на экране высветилось незнакомое имя — Марина Петровна, соседка сверху. Елена Викторовна, добрый вечер. Я тут хотела спросить, не могли бы вы завтра присмотреть за моей кошкой? Мне нужно уехать на пару дней к дочери. Не могу, коротко ответила Елена. У меня свои дела. Ну, пожалуйста, это всего лишь покормить и воду поменять. Я вам ключи оставлю, вам даже выходить из дома не надо, она у меня тихая. Я сказала, не могу. Она положила трубку, не дожидаясь ответа. Соседка постоянно к ней обращалась с какими-то просьбами. То кошку присмотреть, то посылку принять, то соль занять. Елена не понимала, зачем люди так навязываются. Она снова села в кресло и попыталась вернуться к книге. Не получалось. Мысли возвращались к Андрею. Когда он сказал, что женится, она обрадовалась. Наконец-то он устроил личную жизнь. Но когда познакомилась с Ириной, поняла, что это неправильный выбор. Девушка была слишком мягкой,
слишком смешливой, слишком легкомысленной. Яркая одежда, громкий смех, привычка перебивать в разговоре. Елена сразу поняла, что из такой жены ничего хорошего не выйдет. Она сказала Андрею об этом прямо. Он выслушал молча, побледнел, но возразить не посмел. Никогда не смел ей возражать. Но женился все равно. На свадьбу Елена пришла в строгом темном костюме. Сидела за столом с каменным лицом, пока вокруг все смеялись и танцевали. Когда Ирина подошла к ней и попыталась заговорить, Елена ответила несколькими холодными фразами и отвернулась. Пусть сразу знает свое место. После свадьбы Андрей приезжал один. Раз в месяц, по воскресеньям. Приходил с продуктами, помогал по дому, починить кран, заменить лампочку, прибить полку. Они почти не разговаривали. Он делал свои дела, она наблюдала, иногда делала замечания. Потом он уезжал. Елена не спрашивала про Ирину. Не хотела даже слышать ее имя. Последний раз он приехал весной. Принес продукты, поменял батарейки в пульте, проверил краны на кухне. Она сидела на кухне и наблюдала. «Мама, нам нужно поговорить», — вдруг сказал он. Голос был тихий, но решительный. Елена насторожилась. «Говори. Я больше не смогу приезжать так часто. У нас будет ребенок. Ирина беременна». Елена застыла. Ребенок. Внук или внучка? Она должна была обрадоваться. Но вместо радости почувствовала что-то острое и неприятное в груди. «Поздравляю», — сухо сказала она. «Надеюсь, ты понимаешь, какая ответственность на тебя ляжет». «Понимаю. Детей нужно воспитывать строго. Без поблажек. Иначе вырастет избалованный эгоист». Андрей молчал. Потом тихо сказал: «Я буду воспитывать своего ребенка так, как считаю нужным». «Что ты сказал?» «Я сказал», — он поднял на нее глаза, и в них впервые за много лет она увидела что-то новое, что я буду сам решать, как воспитывать своего ребенка. Ты забываешься. Я твоя мать. Я помню. Но я уже взрослый человек. У меня своя семья». Он ушел через 5 минут. Просто взял куртку и вышел, даже не попрощавшись. И больше не появлялся. Елена несколько раз набирала его номер, но не могла заставить себя нажать вызов. Что она скажет? Извиниться? Она не привыкла извиняться. Она никогда ни перед кем не извинялась. Месяцы тянулись медленно. Она ждала, что он отдумается, что приедет. Но телефон молчал. Она стала плохо спать. Просыпалась среди ночи и долго лежала в темноте, прислушиваясь к тишине. Иногда ей снились сны. Андрей маленький, они гуляют в парке, он держит ее за руку. Она просыпалась с ощущением потери. Головные боли усилились. Появилась слабость. Врачам она по-прежнему не звонила. Сегодня утром она встала с постели и почувствовала головокружение. Мир качнулся, пол словно ушел из-под ног. Она попыталась ухватиться за спинку кровати, но не удержалась. Падение было коротким и болезненным. Она ударилась боком о тумбочку, потом головой о край кровати. Боль пронзила висок, перед глазами вспыхнули искры. Несколько минут она лежала на полу, не в силах пошевелиться. Потом медленно, превозмогая боль, поднялась. Добралась до зеркала. На виске наливался синяк, губа рассечена. Нужно обработать. Она пошла в ванную, достала аптечку, промыла ранки перекисью. Руки дрожали. Вернулась в комнату и села на кровать. Просто села и смотрела в одну точку. Что с ней происходит? Раньше она никогда не была такой слабой. Могла работать по 14 часов в сутки, могла тащить тяжелые сумки, могла справиться с любой проблемой.
А теперь не может даже нормально встать с постели. Возраст. Просто возраст. Елена легла обратно и закрыла глаза. Голова раскалывалась. Нужно было вызвать врача, но она не хотела. Не хотела, чтобы чужие люди здесь копались, задавали вопросы, жалели ее. Жалость она ненавидела больше всего. К вечеру стало легче. Она встала, приняла душ, переоделась. Посмотрела на себя в зеркало, синяк потемнел, но губа почти зажила. Села к телефону. Долго смотрела на экран. Может, позвонить Андрею? Сказать, что упала? Нет. Это будет похоже на манипуляцию, на попытку вызвать жалость. Она не хотела его жалости. Она хотела, чтобы он приехал, потому что она его мать. Потому что он должен. Но он не приезжал. Елена положила телефон и снова подошла к окну. Дождь закончился, небо посветлело. На улице зажглись фонари. Где-то там, в этом огромном мире, живет ее сын. У него своя жизнь, своя семья, скоро будет ребенок. Он счастлив без нее. Эта мысль причиняла боль острее, чем ушиб на виске. Может, она что-то сделала не так? Может, была слишком строгой? Но как иначе? Мир жестокий, нужно было подготовить его к этой жестокости. Нужно было сделать его сильным. Она дала ему все. Всю себя. Каждую минуту своей жизни посвятила ему. Отказалась от личного счастья, от новых отношений, от всего, что могло отвлечь ее от главного, от воспитания сына. И вот результат. Пустая квартира. Тишина. Одиночество. Елена отошла от окна и легла на диван. Накрылась пледом. Было холодно, хотя батареи работали исправно. Холод шел изнутри. Андрей сидел в офисе и смотрел в монитор, не видя цифр на экране. Голова была занята совсем другим. Ирина сегодня утром снова подняла тему матери. «Почему ты не звонишь ей?» — спросила она, намазывая масло на тост. Ей 62 года, она живет одна. «Ты хоть представляешь, как ей там?» «Представляю», — коротко ответил Андрей. «И тебе не страшно?» «За что?» «За то, что с ней что-то случится, а ты не узнаешь». Он посмотрел на жену. Ирина была на 8-м месяце беременности, живот уже огромный. Она с трудом передвигалась по квартире, постоянно уставала, но продолжала работать из дома. И еще находила силы беспокоиться о его матери. «Ира, мы уже обсуждали это. Моя мать прекрасно справляется одна. Всегда справлялась. Но сейчас она стареет. Люди в ее возрасте нуждаются в поддержке. Моя мать никогда ни в ком не нуждалась». Он встал из-за стола и пошел одеваться. Ирина не отставала. «Андрей, послушай. Я не настаиваю, чтобы мы с ней общались. Я понимаю, что у вас сложные отношения. Но ты ее сын. Просто позвони, узнай, как дела. Это же несложно. Ты не понимаешь. Тогда объясни». Он застегнул рубашку и обернулся к ней. «Объяснять нечего. У нас с матерью все в порядке. Просто мы редко видимся. Бывает. Вы не виделись 8 месяцев. И что? Как что? Скоро родится твой ребенок. Ее внук или внучка. Она даже не знает об этом. Знает. Я сказал ей. И ничего. Она приняла к сведению. Ирина смотрела на него с непониманием. Она выросла в большой, шумной, веселой семье. У нее были родители, 2 брата, сестра, куча двоюродных родственников. Они постоянно собирались вместе, звонили друг другу, помогали. Для нее такая связь была естественной. Для Андрея семья всегда была только мать. И эта связь никогда не была теплой. Он ушел, не закончив разговор.
Ирина не обиделась. Она никогда не обижалась. Просто смотрела ему вслед грустными глазами. Теперь, сидя в офисе, Андрей снова прокручивал в голове этот разговор. Может, Ира права? Может, нужно позвонить? Но что он скажет? «Привет, мама, как дела?» Она ответит, что все нормально, холодным, отстраненным тоном. Они обменяются несколькими дежурными фразами и повесят трубки. Зачем эта пытка? Он попытался сосредоточиться на работе. Квартальный отчет нужно было сдать послезавтра, а он еще даже не начал. Телефон завибрировал. Незнакомый номер. Андрей ответил не сразу, подумал, что очередной спам. Но что-то заставило его нажать на зеленую кнопку. «Андрей Викторович». Женский голос, незнакомый. «Да, слушаю. Это Марина Петровна, я соседка вашей мамы. Живу над ней, мы иногда встречаемся в подъезде». Сердце сжалось. «Что-то случилось?» «Не знаю точно. Просто я сегодня утром слышала какой-то грохот из ее квартиры. Я постучала, но она не открыла. Сказала через дверь, что все в порядке, но голос был какой-то слабый. А вечером я встретила ее в подъезде. Она шла медленно, держалась за стенку. И у нее на лице синяк». «Синяк?» «Да, на виске. И губа разбита. Я спросила, что случилось, она сказала, что упала. Я предложила помочь, но она отказалась. Очень резко. Я подумала, может, вам нужно знать». Андрей сжал телефон. Мать упала. Разбила лицо. Живет одна, никого рядом нет. Спасибо, что позвонили. Я приеду. Я не хотела вмешиваться, но подумала, что родственники должны быть в курсе. Вы правильно сделали. Спасибо. Он положил трубку и несколько секунд просто сидел, глядя в пустоту. Потом встал, взял куртку и вышел из кабинета. Начальник посмотрел на него с удивлением. «Уходишь? Отчет готов?» «Нет, но мне нужно срочно уехать. Семейные обстоятельства. Андрей, отчет горит. Доделаю завтра. Извините». Он уехал, не дожидаясь ответа. В машине набрал номер Ирины. «Ира, мать упала. Я еду к ней». «Что? Когда?» Она сильно ушиблась. «Не знаю точно. Соседка сказала, что у нее синяк на лице». «Боже, Андрей, почему она не позвонила тебе сама?» «Потому что она такая. Поезжай. Позвони мне, когда приедешь. Если что-то серьезное, вызови врача». «Хорошо». Дорога заняла 40 минут. Пробок почти не было. Андрей ехал молча, сжимая руль. Внутри было странное чувство, смесь тревоги, раздражения и чего-то еще, чего он не мог определить. Он не хотел ехать. Совсем не хотел. После того разговора 8 месяцев назад он решил, что с него хватит. Хватит холода, хватит постоянного напряжения, хватит чувствовать себя виноватым просто за то, что он живет свою жизнь. Но сейчас он ехал. Потому что она его мать. Потому что так надо. Припарковался у подъезда, поднялся на 4-й этаж. Постоял перед дверью, собираясь с мыслями. Потом позвонил. Долго никто не открывал. Он уже начал беспокоиться, но потом услышал шаги. Дверь открылась. На пороге стояла мать. Андрей едва узнал ее. Она всегда была крепкой женщиной. Прямая спина, уверенные движения, твердый взгляд. Даже в свои 62 она выглядела моложе, подтянутая, строгая, собранная. Но сейчас перед ним стояла совсем другая женщина. Она сутулилась. Лицо осунулось, под глазами темные круги. На виске действительно был синяк, темно-фиолетовый. Губа припухшая. Но больше всего его поразили глаза. Они были пустыми.
В них не было прежней жесткости, не было силы. Только усталость. «Андрей», — тихо сказала она. «Зачем приехал?» Мне позвонила соседка. Сказала, что ты упала. Ничего страшного. Просто неудачно встала с кровати. Уже прошло. Она стояла в дверях, не приглашая войти. Андрей переступил порог. «Можно я посмотрю?» Она молча отступила. Он вошел, закрыл за собой дверь. Квартира была безупречно чистой, как всегда. Но казалась мертвой. Никаких звуков, никаких запахов, никакой жизни. Просто чистое, холодное пространство. «Показывай ушиб», — сказал он. «Не нужно. Все нормально. Мама, покажи». Она подняла на него глаза. Секунду смотрела молча. Потом медленно подошла к нему и повернула голову. Синяк был серьезный. Андрей осторожно коснулся виска. Она вздрогнула. «Больно?» «Терпимо». «Тебя осматривал врач?» «Зачем?» «Это просто ушиб. Ты могла сотрясение получить». «Не получила. Я себя чувствую нормально». Он прошел на кухню, открыл холодильник. Почти пусто. Немного овощей, творог, хлеб. «Ты нормально питаешься?» «Нормально. Здесь же почти ничего нет. Мне много не нужно». Андрей закрыл холодильник и обернулся к матери. Она стояла в дверях кухни, маленькая, сгорбленная. Он не помнил ее такой. «Что с тобой происходит?» — спросил он. «Ничего. Старость. Тебе 62. Это не старость. Для кого как». Она прошла в комнату и села в кресло. Андрей последовал за ней. Он не знал, что говорить. Вся жизнь и их разговоры сводились к минимуму. Она командовала, он выполнял. Других вариантов не было. Но сейчас она не командовала. Просто сидела в кресле и смотрела в окно. «Хочешь, я останусь?» Неожиданно для себя предложил он. «Помогу по дому, сходу в магазин». «Не нужно. Я справлюсь. Езжай домой, Андрей. У тебя жена беременная, ей нужна поддержка. А я привыкла одна». Он стоял посреди комнаты и чувствовал, как внутри что-то сжимается. Она отталкивает его. Как всегда. Даже сейчас, когда ей плохо, когда она явно нуждается в помощи, она не может принять ее. «Я сейчас схожу в магазин», — твердо сказал он. «Куплю продуктов. Приготовлю ужин. А потом уеду, если хочешь». Она не ответила. Просто кивнула, не поворачивая головы. Андрей вышел из квартиры и спустился вниз. На улице глубоко вдохнул холодный воздух. Ему хотелось сесть в машину и уехать. Просто уехать и забыть. Но он не мог. Он дошел до ближайшего магазина и набрал продуктов. Овощи, мясо, молоко, хлеб, фрукты. 2 тяжелые сумки. Вернулся и начал готовить. Мать все так же сидела в кресле. Не выходила на кухню, не спрашивала, что он делает. Просто сидела. Андрей готовил и думал. О том, какой она была раньше. Строгой, требовательной, холодной. Он боялся ее. Боялся каждый день своего детства и юности. Боялся опоздать из школы. Боялся получить 4 вместо 5. Боялся громко смеяться. Боялся плакать. Боялся просить о чем-то. Боялся быть собой. Она никогда не била его. Даже не повышала голос. Но в ее холодном взгляде, в ее молчаливом неодобрении было что-то страшное. Он вырос тихим, замкнутым, всегда готовым подчиниться. Ирина первая научила его спорить, отстаивать свое мнение, говорить то, что он думает. Но даже с Ириной он часто чувствовал этот страх.
Страх сделать что-то не так, разочаровать, не соответствовать ожиданиям. Он нарезал овощи для салата и вдруг почувствовал злость. Почему он должен здесь находиться? Почему он должен готовить ужин для женщины, которая никогда не давала ему тепла, которая превратила его детство в постоянное испытание? Но злость быстро прошла. Сменилась усталостью. Он приготовил курицу с овощами, сделал салат, сварил гречку. Накрыл на стол. «Ужин готов», — позвал он мать. Она медленно поднялась из кресла и прошла на кухню. Села за стол. Он положил ей на тарелку. Ели молча. Андрей старался не смотреть на нее, но иногда поднимал глаза. Она ела медленно, маленькими кусочками. Руки немного дрожали. «Вкусно», — тихо сказала она. «Спасибо». Это было так неожиданно, что он замер с вилкой в руке. Мать никогда его не благодарила. Никогда. «Не за что», — пробормотал он. После ужина он помыл посуду, убрал продукты в холодильник. Мать вернулась в кресло. Андрей подошел к ней. «Мне пора». «Да. Поезжай». Он уже повернулся к выходу, когда она вдруг заговорила. «Андрей». Он остановился. «Прости меня». Он обернулся. Мать смотрела на него, и в ее глазах было что-то, чего он никогда раньше не видел. «За что?» — хрипло спросил он. «За все». Эти два слова повисли в воздухе. Андрей стоял, не в силах пошевелиться. «Я не была хорошей матерью», — продолжила она. «Я знаю. Я была слишком строгой. Мама, не надо. Нет, нужно. Я должна это сказать. Мне 62 года, и я понимаю, что могу не успеть». Она замолчала, собираясь с силами. «Когда умер твой отец, мне было 27. Ты был совсем маленький. Я не знала, как жить дальше. Мне было страшно. Очень страшно. Но я не могла позволить себе слабость. Рядом был ты, и я должна была быть сильной». Андрей медленно опустился на диван напротив. «Я решила, что сделаю из тебя сильного человека. Такого, который сможет справиться с любыми трудностями. Я думала, что для этого нужна строгость. Что нельзя баловать, жалеть, идти на поблажки. Я хотела тебя защитить. Подготовить к жестокой жизни». Ее голос дрожал. «Но я не понимала тогда, что отнимаю у тебя детство. Что превращаю твою жизнь в постоянный экзамен. Что ты боишься меня. Я видела это, но думала, что так правильно. Что уважение важнее любви». Слезы медленно потекли по ее лицу. Андрей никогда не видел, чтобы мать плакала. «Когда ты вырос и уехал, я поняла, что осталась одна. Совсем одна. И что это моя вина. Я построила стену между нами, и теперь не знаю, как ее разрушить. Не знаю, можно ли вообще». Она закрыла лицо руками. «Прости меня, Андрей. Я не требую, чтобы ты приезжал. Не требую твоей любви. Просто прости. Пожалуйста». Андрей сидел и чувствовал, как внутри что-то ломается. Все эти годы накопленные обиды, боли, холода, все это вдруг превратилось в острую жалость. Перед ним сидела не строгая, всемогущая мать. Перед ним сидела одинокая, несчастная старая женщина, которая наконец поняла свои ошибки. Но поняла слишком поздно. Он встал и подошел к ней. Присел на корточки рядом с креслом. Осторожно взял ее руку. «Мама, не плачь. Я все разрушила», — прошептала она. «Я хотела сделать тебе лучше, а сделала хуже. Ты дала мне образование. Ты научила меня быть ответственным. Многому научила. Но я не дала тебе главного. Тепла. Любви. Я не умела». Он молчал.
Потому что это была правда. «Я думала, что любовь делает слабым», — продолжала мать. «Я сама выросла в строгой семье. Мой отец был военным. Он никогда не обнимал меня, не хвалил. Я думала, что так и должно быть. Что это нормально». Она посмотрела на него сквозь слезы. «Только теперь, когда я совсем одна, я понимаю, как важно просто обнять, сказать доброе слово, улыбнуться. Все то, что я не делала никогда». Андрей не знал, что сказать. Он прожил 37 лет, и впервые мать говорила с ним откровенно. Впервые показывала свою слабость. «Я не ожидаю, что ты меня простишь», — сказала она. «Я знаю, что причинила тебе боль. Слишком много боли. Просто знай, что мне жаль. Очень жаль». Андрей сжал ее руку. «Я не держу зла, мама». Она посмотрела на него с надеждой. «Правда?» «Правда. Мне тоже было трудно. Очень трудно. Но я понимаю, что ты делала, как умела. Что хотела мне добра. Но этого недостаточно. Недостаточно хотеть добра. Нужно давать любовь». Они долго сидели в тишине. Потом Андрей встал. «Мне правда нужно ехать. Ира волнуется». «Да, конечно. Поезжай. Я приеду на выходных». Мать подняла на него глаза. «Не нужно. Ты не обязан. Я знаю. Но я приеду». Он ушел, а она осталась сидеть в кресле, глядя на закрытую дверь. Ирина лежала на диване, положив руки на огромный живот. Андрей сидел рядом и рассказывал о визите к матери. «Она плакала?» — переспросила Ирина. «Твоя мать плакала?» «Да». «Не могу поверить. Я думала, эта женщина вообще не способна на эмоции». «Я тоже так думал». Ирина взяла его руку. «Как ты себя чувствуешь?» «Не знаю. Странно. Будто все, что я знала о ней, оказалось неправдой. Может, она просто изменилась. Люди в ее возрасте не меняются. Меняются, если понимают свои ошибки». Андрей встал и прошелся по комнате. «Я обещал приехать на выходных». «И правильно. Ты не против?» Ирина посмотрела на него серьезно. «Андрей, я никогда не была против того, чтобы ты общался с матерью. Я была против того, как она с тобой обращалась. Против ее холодности и пренебрежения. Но если она меняется, если пытается наладить отношения, то почему бы и нет? Но ты же ее не любишь». «Не люблю. Но это твоя мать. И скоро у нашего ребенка будет бабушка. Может, единственная». Родители Ирины жили далеко, в другом регионе. Они собирались приехать только на роды. «Ты думаешь, я должен дать ей шанс?» — спросил Андрей. «Я думаю, ты должен делать то, что считаешь правильным. Но помни, что у всех есть право на ошибку. И право на прощение». Он сел обратно на диван и обнял жену. Она была такой теплой, такой живой. С ней он научился говорить о чувствах, научился не бояться быть слабым. «Я боюсь», — признался он. «Чего?» «Что все вернется на круги своя. Что это просто временное. Что через неделю она снова станет прежней. А если нет? Тогда я не знаю, как с ней общаться. Я привык к холодной матери. А теплую я не знаю». Ирина погладила его по руке. «Узнаешь. Потихоньку». В субботу Андрей снова поехал к матери. Взял с собой пакет с продуктами и коробку пирожных. Мать открыла дверь быстрее, чем в прошлый раз. Синяк на виске посветлел, стал желто-зеленым. «Проходи», — сказала она. Голос был тихий, но уже не такой безжизненный, как раньше. Андрей вошел, разделся, прошел на кухню. Стал раскладывать продукты. Мать стояла в дверях и наблюдала. «Ты не должен был привозить столько», — сказала она.
Должен. Ты плохо питаешься. Теперь буду лучше. Обещаю. Он обернулся к ней. Как ты себя чувствуешь? Лучше. Голова почти не болит. И я больше не падала. Ты ходила к врачу? Нет. Схожу на следующей неделе. Запишусь к терапевту. Они прошли в комнату. Мать села в свое кресло, Андрей на диван. Повисла пауза. Раньше такие паузы были обычным делом. Они могли сидеть молча по полчаса, каждый в своих мыслях. Но сейчас молчание казалось неправильным. «Ты хотел что-то починить?» — спросила мать. «Все работает?» «Вроде да. Хотя кран на кухне немного подтекает. Сейчас посмотрю». Он пошел на кухню, осмотрел кран. Действительно, прокладка износилась. Хорошо, что он взял с собой набор инструментов. Пока он работал, мать стояла рядом. «Андрей», — вдруг сказала она, — «расскажи мне о жене». Он едва не выронил гаечный ключ. «О чем рассказать? Как ее зовут?» «Я забыла». «Ирина». «Ирина. Когда у нее роды?» «Через 3 недели. Вы уже знаете, кто будет?» «Мальчик». «Имя выбрали?» «Пока не решили. Думаем между несколькими вариантами». Мать помолчала. «Она на меня сердится?» Андрей перестал возиться с краном и посмотрел на мать. «Почему ты спрашиваешь? Я помню нашу первую встречу. Я была невежлива. Очень невежлива. Я не дала ей шанса. Она не держит зла. Но ей было обидно. Я понимаю. Я бы на ее месте тоже была обижена». Андрей закончил с краном, открыл воду. Больше не подтекало. «Готово. Спасибо». Они вернулись в комнату. Андрей снова попытался придумать тему для разговора, но ничего не приходило в голову. «Хочешь чаю?» — спросила мать. «Давай». Она пошла на кухню. Андрей услышал, как звенят чашки, как кипит чайник. Обычные бытовые звуки. Но в этой квартире они казались необычными, новыми. Мать вернулась с подносом. 2 чашки, заварочный чайник, сахарница. Поставила на столик между креслом и диваном. «Я купила твое любимое печенье», — сказала она и достала пачку. Андрей посмотрел на нее с удивлением. «Ты помнишь, какое я люблю?» «Конечно, помню. Ты с детства любил это печенье. Я всегда покупала его тебе по субботам». Это было правдой. В детстве суббота была единственным днем, когда мать разрешала сладкое. 1 пачка печенья на всю неделю. Они пили чай. Мать осторожно спрашивала о работе, о жизни, о планах. Андрей отвечал коротко, но без прежней зажатости. «Ты боишься родов?» — вдруг спросила она. «Немного. Больше волнуюсь за Иру». «Это нормально. Я тоже боялась, когда рожала тебя». Она посмотрела в окно. «Твой отец был со мной. Держал за руку, говорил, что все будет хорошо. Он так радовался, когда ты родился. Плакал от счастья. Я не знал. Он умер, когда ты был совсем маленький. Ты его почти не помнишь». «Совсем не помню. Только по фотографиям. Он был добрым, мягким, совсем не таким, как я». Мать допила чай и поставила чашку на поднос. «Если бы он остался жив, все было бы иначе. Он научил бы меня быть мягче. Он умел любить. А я нет. Мама, не нужно. Нужно. Я должна тебе это сказать. Я не умела любить, потому что меня саму не любили. Мои родители были строгими, холодными. Они растили меня как солдата. Я выросла и стала такой же. А потом передала это тебе». Она посмотрела на него. «Но у тебя есть шанс все изменить. Ты можешь дать своему сыну то, чего не было у тебя.
тепло, любовь, радость. Я постараюсь. Не старайся. Просто делай. Обнимай его. Говори, что любишь. Смейся вместе с ним. Не бойся показать слабость. Это не слабость. Это сила. Андрей слушал и понимал, что это важно. Может быть, самое важное, что мать когда-либо ему говорила. Он пробыл у нее до вечера. Они говорили о разном. О погоде, о новостях, о соседях. Обычные, простые вещи. Но впервые в жизни эти разговоры были легкими, без напряжения. Когда он собирался уходить, мать проводила его до двери. «Спасибо, что приехал», — сказала она. «Я обещал. Все равно спасибо. Мне было хорошо». Он почти вышел, но остановился. «Мама, а ты хочешь увидеть ребенка? Когда он родится?» Она замерла. «Ты разрешишь?» «Если захочешь». «Конечно, хочу. Очень хочу. Тогда я приеду за тобой. Отвезу в роддом. А Ирина не будет против?» Я спрошу у нее. Но думаю, что нет. Мать закусила губу, сдерживая слезы. «Спасибо». Андрей уехал с легким сердцем. Ирина встретила его на пороге. «Ну как?» «Нормально. Мы просто разговаривали. И мне понравилось. Странно, но понравилось». Ирина обняла его. «Я рада. Очень рада». Ночью Андрей долго не мог уснуть. Думал о матери, о детстве, о том, как все могло быть иначе. Но теперь, может быть, еще не все потеряно. Может быть, у них есть шанс построить новые отношения. Не такие, как в детстве. Но хотя бы теплые. Хотя бы живые. Прошла неделя. Андрей звонил матери каждый вечер. Короткие разговоры минут на 5, но для них это было много. Она рассказывала, как прошел день, что готовила, что смотрела по телевизору. Он рассказывал о работе, о подготовке к появлению ребенка. Разговоры были простыми, обыденными. Но именно этого так не хватало все эти годы. Простого человеческого общения. В пятницу вечером Ирина сказала: «Пригласи ее завтра к нам». Андрей замер. «Ты серьезно?» «Вполне. Ей нужно увидеть, где будет жить ее внук. Познакомиться со мной нормально, не так, как в прошлый раз». «Ира, ты уверена?» «Она была с тобой очень холодна. Люди меняются. Если она изменилась, я готова дать ей шанс». Андрей обнял жену. «Ты удивительная. Просто я понимаю, как важна семья. Особенно, когда рождается ребенок». На следующий день Андрей позвонил матери. «Мы с Ириной приглашаем тебя в гости. Сегодня, на обед». Долгая пауза. «Ирина знает, что ты меня приглашаешь». Это ее идея. Но после того, как я с ней общались, она не держит зла. Хочет начать все заново. Еще одна пауза. «Я не знаю, Андрей. Может, это плохая идея». «Почему?» «Я боюсь все испортить. Опять сказать что-то не то». «Мама, ничего ты не испортишь. Просто приезжай. Мы ждем». Он услышал, как она глубоко вздохнула. «Хорошо. Во сколько?» «В час. Я приеду за тобой». В 12:30 он подъехал к ее дому. Мать ждала у подъезда. Она была одета в строгое темное платье, волосы аккуратно уложены. В руках букет цветов и пакет. «Я испекла пирог», — сказала она, садясь в машину. «Надеюсь, Ирина любит яблочный». «Любит». Всю дорогу мать молчала. Андрей видел, как она нервничает. Руки сжимали ручку сумки, взгляд был напряженным. «Не волнуйся», — сказал он. «Все будет хорошо. Я не умею быть гостеприимной. Не умею поддерживать легкий разговор.
Что, если я снова скажу что-то неправильное? Просто будь собой. Но не той собой, какой была раньше, а той, которую я видел на прошлой неделе. Они припарковались у дома. Поднялись на 3-й этаж. Ирина открыла дверь. Она была в легком синем платье, живот огромный. Лицо округлилось, щеки порозовели. Беременность ей шла. «Здравствуйте, Елена Викторовна», — тепло сказала она. «Проходите, пожалуйста». Мать протянула ей букет. «Это вам. И простите, пожалуйста, за прошлый раз. Я была очень невежлива». Ирина взяла цветы и улыбнулась. «Все в порядке. Это было давно. Давайте начнем все заново». Они прошли в квартиру. Мать огляделась. Двухкомнатная квартира, светлая, уютная. Много книг, мягкий диван, детские вещи в углу. «Какая хорошая квартира», — сказала она. «Светлая. Спасибо. Мы ее недавно отремонтировали. Хотели все подготовить к рождению ребенка». Они прошли в гостиную. Ирина предложила чай. Мать села на край дивана, положив руки на колени. Андрей видел, как она напряжена. Спина прямая, плечи напряжены. Она явно не знала, как себя вести. Ирина принесла чай и пирожное. Села напротив, с трудом устроив свой живот. «Елена Викторовна, расскажите, пожалуйста, о себе. Андрей так мало рассказывает». Мать неловко взяла чашку. «О себе. Мне нечего рассказывать. Обычная жизнь». «Вы работали?» «Да. Бухгалтером. Вышла на пенсию 3 года назад». «И как вам на пенсии?» «Тихо». Ирина улыбнулась. «Я представляю. Моя мама тоже жаловалась первое время. Говорила, что не знает, чем себя занять. У вашей мамы есть хобби?» «Да, она вяжет. Постоянно дарит нам носки и шарфы». Впервые на лице матери появилась слабая улыбка. «Я тоже раньше вязала. Для Андрея, когда он был маленький. Потом перестала. Не было времени. Может, начнете снова? Для внука?» Мать посмотрела на нее с удивлением. «Вы не против?» «Почему я должна быть против? Я думала, что после нашей первой встречи вы не захотите, чтобы я участвовала в жизни ребенка». Ирина отпила чай. «Знаете, Елена Викторовна, я была обижена. Очень. Но Андрей рассказал, что вы изменились. Что вы признали свои ошибки. Это многого стоит. Не каждый способен на такое. Я поняла их слишком поздно. Лучше поздно, чем никогда. У вас есть шанс стать хорошей бабушкой. Дать внуку то, что не смогли дать сыну». Мать опустила глаза. «Я не уверена, что смогу. Я не знаю, как быть мягкой. Этому можно научиться. Главное — хотеть. Я хочу. Очень хочу». Ирина протянула руку и положила ей на ладонь. «Тогда все получится». Андрей смотрел на эту сцену и чувствовал, как внутри что-то теплое разливается по груди. Его жена и его мать разговаривали. Нормально, по-человечески. Обед прошел спокойно. Ирина приготовила запеченную рыбу с овощами, мать, принесенный ею пирог, оказался восхитительным. За столом говорили о ребенке, о том, как его назвать, что купить, как обустроить комнату. «Мы думаем между 2 именами», — сказала Ирина. «Марк или Кирилл?» «Оба хорошие», — сказала мать. «Но мне больше нравится Кирилл». «Почему?» «Не знаю. Просто нравится. Сильное имя». Ирина посмотрела на Андрея. «Тебе как?» «Мне тоже Кирилл нравится». «Тогда пусть будет Кирилл». Мать улыбнулась. Настоящая, теплая улыбка. Андрей не помнил, когда видел ее в последний раз. После обеда они показали матери детскую комнату.
Светлые стены, кроватка, комод с детскими вещами, игрушки в корзине. «Какая прелесть!» — прошептала мать. «Все такое красивое». Она подошла к кроватке, провела рукой по бортику. «Когда ты был маленький, у тебя была старая деревянная кроватка. Досталась от соседей. Я перекрасила ее сама, шила постельное белье». «Я помню эту кроватку», — сказал Андрей. «Помню, как засыпал в ней. Ты был таким тихим ребенком. Почти не плакал. Я думала, что это хорошо. Что ты спокойный, уравновешенный. Только потом поняла, что ты просто боялся плакать». Она обернулась к нему. «Прости меня за это. Мама, хватит извиняться. Давай просто жить дальше». «Хорошо». Они вернулись в гостиную. Пили чай, ели пирог, говорили о простых вещах. К вечеру мать стала уставать. Андрей увидел, что она бледнеет. «Тебе пора домой». «Да, наверное». Они собрались. Ирина обняла мать на прощание. «Спасибо, что пришли. Приезжайте еще. Спасибо вам за то, что дали шанс». Андрей отвез мать домой. Проводил до квартиры. «Спасибо», — сказала она. «Сегодня был хороший день. Очень хороший. Ирина хороший человек. Я знаю. Теперь понимаю. Прости, что я сразу этого не увидела. Все в порядке». Она вошла в квартиру, обернулась. «Андрей, я люблю тебя. Знаю, что говорю это впервые. Но я люблю. Всегда любила. Просто не могла показать». У него перехватило горло. «Я тоже тебя люблю, мама». Она закрыла дверь. Андрей стоял на лестничной площадке и пытался совладать с эмоциями. Впервые в жизни мать сказала ему, что любит его. В 37 лет он впервые это услышал. Он спустился вниз, сел в машину. Несколько минут просто сидел, глядя перед собой. Потом позвонил Ирине. «Я скоро буду». «Как она?» «Счастливая. И я тоже». Дома Ирина встретила его объятиями. «Ты плакал?» «Немного». «Что случилось?» «Мама сказала, что любит меня. Впервые в жизни». Ирина прижала его голову к своему плечу. «Я так рада. Так рада за вас обоих». Они стояли, обнявшись посреди прихожей. Ирина гладила его по голове, и он чувствовал, как внутри тает последний лед. Прошло 2 недели после рождения Кирилла. Елена стала будто другой. Глаза ее светились, походка стала легче, в голосе появилось что-то давно забытое — мягкость. Она чаще выходила на улицу, иногда даже задерживалась у соседки Марины Петровны, что было совсем не свойственно ей. Но однажды утром Елена проснулась с сильной болью в груди. Боль была странной, будто не физической, а глубокой, прожигающей. Она села на край кровати, попыталась глубоко вдохнуть, но не смогла. Страх накрыл ее холодной волной. «Нет, сейчас нельзя, я же еще не успела». Телефон завибрировал, сообщение от Андрея. «Мама, мы едем на первое УЗИ сердца Кирилла. Держи за нас кулачки». Она набрала ответ, привычно сдержанная удача, но не отправила. Вдруг вспомнила, как Кирилл крепко сжал ее палец в роддоме. И впервые в жизни добавила: «Целую вас. Я вами горжусь». Сообщение отправилось. И как будто что-то внутри нее оборвалось. Волна резкой боли пронзила грудь. Елена пошатнулась и упала на пол. Андрей и Ирина, сидя в очереди в поликлинике, вдруг услышали звонок. Незнакомый номер. «Слушаю». Андрей поднял трубку. «Это диспетчер скорой помощи. Вашей матери стало плохо. Она находится без сознания». Дальше слова утонули в гуле крови в ушах. Он мчался в больницу, как на катастрофу. Ирина плакала тихо, судорожно,
прижимая к себе переноску с Кириллом. Никто из них не произнес ни слова. Когда они вбежали в реанимацию, Елена уже была жива, но состояние было тяжелым. Сердечный приступ. Врачи сказали тихо, почти без надежды, слишком долго пролежала без сознания. Мы боремся. Но прогноз очень осторожный. Андрей сел на стул и закрыл лицо руками. В голове стучало: не сейчас, не после всего. Ирина держала его за плечо, но ее руки дрожали. «Андрей», — прошептала она. Она ведь только начала жить по-настоящему. Он слышал ее слова, но не мог их принять. Елену перевели в отдельную палату. Она была бледной, подключенной к аппарату, едва дышащей. Но когда Андрей подошел ближе, он увидел, ее пальцы слабо шевельнулись. Он взял ее за руку. «Мама, не смей, ты слышишь?» Его голос сорвался. «Ты только-только стала моей мамой по-настоящему. Не уходи». В этот момент Кирилл тихонько заплакал. И что-то произошло. Елена, до этого неподвижная, слегка повернула голову. Словно на зов. Словно этот звук, первый плач ее внука, пробил толщу боли, лекарств и темноты. Глаза ее приоткрылись. Едва-едва. Она посмотрела на Андрея, а потом на переноску, где лежал маленький Кирилл. И улыбнулась. Очень слабая, почти прозрачная, но реальная улыбка. А потом губами беззвучно произнесла: «Он зовет меня». Андрей замер. «Мама, хочешь его увидеть?» Она едва кивнула. Он осторожно поднес Кирилла ближе. Малыш смотрел широко раскрытыми глазами, будто понимал, что рядом что-то важное. И Елена подняла руку. Дрожащую, почти неуправляемую. Положила ладонь на крошечную спину Кирилла. И в этот момент монитор, отслеживающий ее состояние, впервые за последние часы выдал ровный, уверенный сигнал. Пульс выровнялся. Врач, вбежавший в палату, удивленно посмотрел на график. Невероятно, это очень хороший знак. Очень. Андрей заплакал, впервые в жизни, открыто, не сдерживаясь. Елена тихо сказала: «Я думала, что жизнь кончилась». А она, оказывается, только начинается. Через 3 месяца Елена вернулась домой после длительной реабилитации. Но она была уже не той Еленой, что раньше. Она стала частью семьи, глубокой, живой. Они приезжали почти каждый день, Кирилл рос, и она видела, как он улыбается ей первым. Как будто помнил, что именно ее прикосновение вернуло ей жизнь, а его плач разбудил ее из тьмы. Но самое странное произошло через полгода. На очередном осмотре врач сказал: «Я не знаю, как это объяснить, но ваше сердце восстановилось полностью. Такое бывает крайне редко в вашем возрасте. Можно сказать, организм перезапустился. Как будто ваш мозг и тело решили начать все заново». Елена смотрела на него ошеломленно. Перезапустилась? Начало заново? Когда она вышла из клиники, Андрей стоял у машины с Кириллом на руках. Малыш протянул к ней руки, весело гулкая. И она вдруг поняла, жизнь действительно дала ей второй шанс, не метафорический, а настоящий. Физиологичный. Реальный. Там, в комнате реанимации, в тот момент, когда она коснулась Кирилла, все внутри нее будто решило: мы не готовы уходить. Мы хотим жить. Мы хотим догнать все, что было упущено. Она взяла малыша на руки, прижала к себе и прошептала: «Спасибо тебе, мой мальчик. Ты подарил мне жизнь. А я подарю тебе свой мир». И ветер теплого вечера прошелестел в кронах деревьев, будто подтверждая: да, новый круг замкнулся, но уже не из боли, а из любви.